Дорогі друзі, вітаємо вас на нашому каналі Містері Оріани. І, можливо, ви пам'ятаєте, що іноді до нас приходять в гості Відьма і Таролог Зоревіда. Сьогодні ми раді її вітати на нашому каналі. Вона погодилась, скажімо, провести таку бесіду. Я думаю, що ця бесіда буде корисною. І ми скористаємося нагодою і запитаємо. Кілька питань, які такі є гарячими. От перше запитання Буданов. Нещодавно буквально говорив про те, що ймовірність наступу з півночі є досить високою. І от зараз ми, можливо, подивимося по областях згоревіда, так? А, да, здравствуйте, рада вас всіх привітати. Сьогодні ми розсмотримо кілька щепетільних питань, особливо волнуючих. И начнем с первого вопроса. Это наступление с севера. Так, так, так. Насколько это вероятно в 2024 году? Наступление с севера. По, по, по областях, может, да, будем делать Давай сначала в общем, потом по областям. да. Давай да, да, и так. Так, итак, насколько вероятно наступление с севера в 2024 году со стороны России? Ну, для них это был бы, конечно, хороший шанс. Они его, в общем-то держат как план. Они этот план держат, они его разрабатывают. И, в принципе, если бы у них были возможности, они, возможно, бы это уже сделали. Но Туз Кубков при всей своей благоприятности все-таки не дает такой мощи, такой силы и возможности совершить такое наступление. Да, это энергия, да, это задумка, да, это план, который мог бы быть реализован, если была бы немножечко другая энергия проигралась. Поэтому в планах это у них, конечно, есть. И, допустим, если они доведут его до ума, то они могут его реализовать. Но сейчас у них нет возможности. Возможность у них такая была, я бы сказала так, наверное, вот весна, начало лета. Но ну, не сейчас. Сейчас уже mm -hmm. нет. Теперь посмотрим по областям. Так, вероятность наступления России со стороны Чернигова, да? Так, так, так. Так, Чернигов, Черниговская область. Так, Киевская тоже подивимся. Да. Чернигов, Черниговская. Так. Сейчас посмотрим, потом. Вероятность наступления со стороны Сумы, Сумская область. Харьков, Харьковская область вероятность наступления, а, вероятность наступления со стороны киевской, ну киевская это все равно через Черниговскую, ну пускай будет киевская область вероятность. А, ну со всего этого наиболее вероятное вероятное наступление может быть только из Черниговской области, mm -hmm. только там это возможно сделать и действительно а, проиграть. План по их задумке. Суммы нет. Ну, то есть они в этом не видят ни перспектив, плюс у них нет возможности. Харьковская область там очень много потерь они несут, в том числе как и мы, так и они. Харьков непробиваемый в данном, в данном, вопрос, в данном вопросе. Да, какие-то территории оккупируются, какие-то освобождаются, но тем не менее, все равно это, эта страна непробиваема для них. Они несут колоссальные потери, и по восьмерке кубков уже им бы уже пора оттуда и уходить на самом то деле. Просто они никак не могут к этому решению прийти. Но им бы оттуда уже уходить пора. <реш> вот, Киевская область на сегодняшний момент наступление на Киевскую область бесперспективно абсолютно. Они могут ждать результата очень долго и планировать это очень долго, затратить много денег, сил, но это ни к чему не приведет. Реально это Черниговская область, Чернигов, Черниговская область, там реально, да, там угу. можно пробить. И они на это и делают ставку. Я <нух> Дякую. Тогда дивимся наступное. Були такі заяви, і дуже багато говорило там експертів різних, що війна може закінчитися там, до, до кінця цього року, на початку 25-го року. Наскільки це, ця ймовірність висока? Так, Ось. закінчиться ли війна у 2024 році між Росією і Україною. Так, так, так. Закінчиться ли війна між Росією і Україною в 2025 році. Закончится ли э, частичная война между Украиной и Россией в 2024 году? Закончится ли война частичная между Россией и Украиной в 2025 году? Угу. Э, так, будут ли заключены какие-либо договоренности между Россией и Украиной в 2024 году? Благоприятные договоренности. Будут ли заключены какие-то благоприятные договоренности между Россией и Украиной в 2025 году? Будут ли э, заключены какие-то договора или окончание какой-то фазы войны в ноябре 2024 года, а точнее до 17 ноября 2024 года? Итак, смотрим. Война не закончится в полном объеме ни в 2024, ни в 2025. Частично война начнет заканчиваться 100% в 2025, и возможно начало будет положено в 2024, но с учетом потерь территорий. То mm -hmm. есть территории потеряем и мы, и они. Без потерь тут не обойтись. То есть и нам придется в чем-то уступить, и россиянам придется в чем-то уступить. Как бы мы ни хотели, уступать придется. И они территории потеряют, и мы территории потеряем. Ну, а э... может забуть и те территории, например, которые они сейчас уже под оккупацией находятся? Могут, могут это территории, которые ушли безвозвратно. Mm -hmm. Но без, безвозвратно ушли только восточные территории. Если мы говорим про юг, он не ушел безвозвратно. И за него будут бороться. Mm -hmm. Вот, мы, например, можем отдать полностью восточные территории, но при этом забрать Херсонскую, Николаевскую, Запорожскую обратно. Крыма это может касаться, например, что Крым будет поделен пополам, чтобы и мы имели право распоряжаться, и мы, россияне, имели право распоряжаться. То есть здесь все равно без, не получится выиграть на тех условиях, на которых хотим выиграть мы. Все равно придется чем-то жертвовать. Так, будут достигнуты договоренности и в 2024 году, и в 2025 году. То есть, в принципе, если вот в этом году мы начнем договариваться, то в 2025... Ну, тут им так? Да, в 2025 мы можем договориться окончательно. Uh -huh. И по поводу 17 ноября, да, действительно, есть очень большие предпосылки к тому, что мы до чего-то договоримся, но, опять же, -таки, нужно будет делать выбор. Нужно будет расставить приоритеты в плане своих интересов. И точно понимать, какими интересами мы можем пожертвовать, какими мы не можем пожертвовать. И, исходя из этого, уже принимать решение. Но без этого никак. Все равно надо, надо будет делать выбор. И тут выбор, и тут выбор, и тут выбор. И решать нужно быстро. Угу. Потому что возможность будет короткая. Тут жезл дает запал, но короткий. Надо воспользоваться временем и возможностью. Угу. Это нельзя растягивать. И как раз вот к весне 25-го полностью сможем договориться. То есть начало положено 24-м, а весной 25-го договориться уже полностью о чем-то. Uh -huh. вот. А 17 ноября прийти к тому, что чем мы готовы жертвовать. То есть надо уже понимать, что чем-то надо, придется. По yeah. Луне, э, Луна часто скрывает информацию, но опять же таки она говорит о том, что возможно о чем-то уже и идут переговоры, просто мы про это не знаем. Uh -huh. И информация может искажаться или преподноситься не в том формате, в котором она есть. Но Луна в целом, она что-то скрывает. То есть, если что-то скрыто, значит, что-то уже в процессе. Я не исключаю, что уже переговоры в процессе. Просто они не публичные, и мы про это не в курсе. Либо они не на уровне президентов еще просто. Вот и все. Угу. Так, тогда наступное запитание. Знову Снова таки такая тема, насколько э, вероятен... Приход войны и чевичковое протистояние, или конфликта, или эскалация уже в Европе. Территория Евросоюза, будем брать. Выпали карты. Выпал триплет. Класс, может, его тогда и возьмем, да? Да, выпал триплет. Отшельник, влюбленные, тройка жезлов. Ну, если, допустим, характеризовать эти три карты как одну, да, то есть говорить про общую суть, то влюбленные опять же таки ставят перед выбором. Uh -huh. То есть нападение на Европу это тоже выбор со стороны россиян. Они должны четко понимать, каких целей, какие -то...